Всем здравствуйте! С вами сегодня я, Анастасия Фатеева, кандидат медицинских наук, врач-эндокринолог, диетолог, нутрициолог. И сегодня наша тема будет посвящена разбору, да что такое же желчный пузырь. Часто его считают ненужным органом, в кавычках, и легко удаляют. Но он и часто уходит под удаление, потому что это орган, и он далеко не лишний, он является детоксикационным, и главное его влияние на пищеварение, потому что это сборник желчи, по сути там собирается желчь, это основной пищеварительный сок, один из основных. И, естественно, так как он является детоксикационным, часто берет на себя всю нагрузку по очищению организма. В принципе, на таком же уровне, как и кишечник. И при нарушении свойств желчи там очень быстро получаются камни, это желчно-каменная болезнь, и это одна из самых первых причин удаления желчного пузыря. Конечно, есть еще серьезные заболевания. Кстати говоря, острый холецистит, он очень быстро может перейти в перфорацию желчного пузыря, и это смертельно опасное состояние, и смертность достигает практически 80, чуть больше, даже некоторые данные дают процентов при перфорации, флегмонии и когда уже идет перитонит именно с желчью. Если мы с вами будем говорить об анатомии желчного пузыря, то это мышечно-губчатый мешок, который расположен в нижней части печени. Он имеет желчные протоки, внутрипеченочные, внепеченочные. Но самое главное, что нужно понять, в этом желчном пузыре собирается желчь. Что такое желчь? Это пищеварительный сок, он имеет щелочную pH. И если мы будем говорить о желудке, там соляная кислота. То есть, смотрите, есть соляная кислота, есть щелочь, то есть кислота и щелочь. Если мы с вами представим, что наш организм, он должен регулярно очищаться, да, в него попадают бактерии, микроорганизмы попадают, грибы попадают, с пищей в том числе, в том, что вы пьете, вдыхаете. И да, мы имеем крепкий иммунитет, у нас это все убивается внутри организма, должно во всяком случае убиваться. Так вот ванная, ржавчина, да, как она очищается? Щелочь, кислота, все, и у вас тогда организм, он чистый, скрипит до блеска. То есть, когда у нас нормально с кислотностью в желудке, когда у нас нормально со свойствами желчи, то тогда нам никакие никакие тяжелые инфекционные заболевания, грибковое поражение, нарушение микробиоты кишечника, что сейчас у нас одно из самых первых диагнозов, нарушение гормональной системы, обменные нарушения. То есть все это зависит от свойств желчи и от кислотности. Теперь, если мы имеем нарушение свойств желчи, чаще всего она насыщена бывает жирами, это первично, когда нарушаются обменные процессы, растет холестерин, растут триглицериды, это тяжелые жиры, и тогда мы имеем такое понимание, как образование камней. Да, и эта история, она происходит не сразу, то есть сначала желчь становится густой, она застаивается в желчном пузыре. И здесь еще важно рассмотреть вегетативную функцию, центральную нервную систему и периферическую нервную систему. Желчный пузырь, он иннервируется. И его сокращение, то есть у нас желчь, она образуется непрерывно. Но как только пища поступает в рот, да как только мы даже видим пищу, то тогда у нас желчь возрастает в секреции, и она выделяется порционно. Выделяется она порционно по специальному протоку, который выходит в двенадцатиперстную кишку. И имеются сфинктеры, которые обеспечивают это порционное выделение. Так вот, если у нас не соблюдается режим
приема пищи, то тогда нервные окончания, они не понимают, как им давать импульсы на сокращение. То есть в один день вы едите там стабильно 3 раза в день, стараетесь съесть правильное питание, потом вдруг у вас там происходит срыв, и вы начинаете есть по 5-6 там булок в день. И убираете белки, начинаете сдвигать питание в какую-либо одну сторону. Все, у вас начинается застой желчи, то есть не может перестроиться так быстро сокращение желчного пузыря и сама нервная система. Если мы обратимся к психологическим факторам, то очень часто все дискинезии, хотя сейчас нет такого диагноза, говорят дисфункция желчного пузыря, но по сути это вот дискинезия, то есть нарушение вот этого вот выделения желчи, когда либо желчный сокращается, либо когда он не может сократиться, он такой гипотоничный и он накапливает желчь. Он зависит и от влияния гормонов стресса, потому что и адреналин, и норадреналин, и кортизол, они все стимулируют центральную нервную систему, а уже центральная нервная система передает импульсы на периферическую нервную систему. И очень часто, когда есть перевозбудимость, когда есть лобильность настроения, когда есть склонность к невротическим состояниям, к тревогам, то тогда развивается дискинезия по спастическому типу. Часто пациенты такие начинают жаловаться на боли в правом подреберье, начинают говорить, болит печень. Но на самом деле печень не имеет нервных окончаний. Нервные окончания есть только в желчном пузыре. Поэтому боль в желчном пузыре, говорим, да, в правом подреберье, это именно болит желчный пузырь. И если это колющие боли, то это спастика. Наоборот, это частое сокращение. И если это, наоборот, такие тупые, тянущие боли, это больше гипотония, когда не отходит желчь, и она там стоит. То есть желчный пузырь, он может накопить до стакана желчи, то есть 200 мл, представьте себе. Может так растягиваться. Естественно, возникает вот такая тупая боль. Еще какой момент очень важный. Когда желчный пузырь удаляется, то тогда говорится, даже хирурги так могут сказать, что вот проблема ваша исчезла. Она никуда не исчезает. Если дальше не происходит терапия свойств желчи, мы не следим ни за питанием, мы не следим за обменными процессами, мы не следим за состоянием печени и самих функциональных клеток печени, гепатоцитов, которые продуцируют желчь, то тогда никуда не уходят эти нарушенные свойства желчи, и камни могут образовываться в протоках. Это вообще серьезная история, потому что это грозит тогда полостной операцией. Не говоря от того, что желчь уже оттекает неправильно, почему нет ничего в организме лишнего. Да? Это напрямую при операции делается анастомоз, выводится вот эта трубка прям напрямую в тонкую кишку, и без всяких сокращений бесконечно забрасывается желчь. И состояние это называется постхолецистектомическим синдромом. Это синдром после удаления желчного пузыря, который требует постоянной поддержки, хотя бы 2 раза в год. И эту поддержку по улучшению свойств желчи обязательно подбирает специалист-врач. Есть еще какой момент, это паразитозы. Мы говорим сейчас о пистархах, то есть это опистархоз, который может селиться в желчных протоках и кумулироваться в желчи, и о лямблиях. Это 2 вот таких микроба, да, это 2 вот паразита, которые влияют на свойства желчи и поддерживают именно воспаление, приводят к таким неблагоприятным холециститам, как я их называю, которые могут давать прям действительно серьезные моменты. Это и флегмоны желчного пузыря, и гнойное уже там содержимое, и переходить уже в холангиты, то есть воспаление и желчных протоков. Тоже достаточно тяжелое состояние, которое приводит
к механической там желтухе и к выраженному интоксикационному синдрому. Но при паразитозах, опять же, я тут говорю о том, чтобы мы не кидались с вами в крайности, потому что сейчас идет повсеместное увлечение антипаразитарными программами с использованием токсических как фито, так и даже лекарственных препаратов, токсических для печени прежде всего. Поэтому, если уж говорить о паразитозах, то тогда это дополнительные должны быть симптомы. Это и такая крапивница, которая непонятно, да, из-за чего возникает, зуд кожный. Это и нарушение аппетита, тошнота, желтушность такая кожных покровов, нарушение стула. И когда мы все это рассматриваем в симптомокомплексе, это, конечно же, и специфические изменения в анализе крови, допустим, высокие эозинофилы, и есть анамнез, там, животные находятся в доме, которые уличные, или есть нарушение гигиены, грязные руки, недостаточное там мытье, где-то что-то поели вы, где-то это недожаренная какая-то полусырая тоже рыба или пища, то тогда можно уже вот этот момент заподозрить. Если мы говорим о стереотипных нарушениях в работе желчного пузыря и заболеваниях желчного пузыря, это все-таки желчно-каменная болезнь и холециститы, но сейчас опять же очень спорят с постановкой диагноза именно холецистит, и сейчас этот диагноз снимается как таковой, и идут в сторону общей реакции воспалительной со стороны желчного пузыря, и опять связывают это со свойствами желчи, которая вдруг стала воспалительной. Вопросы к аудитории. Есть ли у вас или были у вас проблемы с желчным пузырем? Страдаете ли вы желчно-каменной болезнью? Был ли у вас поставлен или есть ли диагноз нарушения работы желчного пузыря, дискинезия, дисфункция? Ну и, конечно, никто не говорит о том, что снимается диагноз острого холецистита, но это я вам проговорила. Это даже смертельно опасное состояние, и это больше хирургическая патология, и это экстренная хирургия даже. Если мы будем с вами говорить о том, какие мероприятия нужно проводить для того, чтобы улучшать свойства желчи, ну, во-первых, мы начинаем с питания. И могу сейчас привести в пример свою пациентку, которая пришла с жалобами, которые характерны для панкреатита. Это там опоясывающие боли, это нарушение стула, это даже приступы где-то у нее были в анамнезе острого панкреатита, вот это неукротимая рвота, был острый живот, она лежала неоднократно в стационаре, и ее изолированно лечили только от панкреатита. То есть снимали эти приступы, ну и пытались восстановить внешнесекреторную функцию. Но забывали о том, что если поражается один орган желудочно-кишечного тракта, то он автоматически подтягивает все остальные. И уже когда она говорила, что у меня бесконечно рецидивирует панкреатит, и это была прям болевая форма, чтобы она не поела, у нее была реакция, то обратились, конечно, к желчному пузырю, и оказалось, что там есть уже сладж, то есть предкаменное такое состояние, то есть камни, они не образуются сразу, сначала они дают сладж, это как будто вот такой цемент, если представить, цемент, жидкий цемент, пока он еще не затвердил. Вот это сладж в желчном пузыре. Так вот, у нее уже образовался сладж, и острофазовые повышались, характерные для холецистита показатели анализов. И, конечно же, когда мы добавили терапию
для улучшения свойств желчи. И эталон – это урсодезоксихолиевая кислота. Она применяется в различных дозировках даже и при желчнокаменной болезни. И когда есть там небольшие камни, только начало или этот слад, что длительный прием в хороших дозировках урсодезоксихолиевой кислоты, он позволяет полностью рассосать все эти образования, да, слад, или камни. Но тут тоже какой момент очень интересный. Была пациентка, которая длительное время пила урсодезоксихолиевую кислоту. И вроде бы она назначена была в правильных дозировках. Но не помогала. Почему? Потому что она ее пила изолированно. Урсодезоксихолиевая кислота, опять же, напоминаю, что желудочно-кишечный тракт работает вместе, нужно смотреть и на кишечник. Так вот, урсодезоксихолиевая кислота работает, то есть оказывает свое уролитическое, да, вот, расплавляющее литолитическое действие только когда все нормально с микрофлорой. Когда ворсинки тонкой кишки, они эту кислоту могут усваивать. Так вот, добавили симбиотики, это сочетание про- и пребиотиков, тех компонентов, которые восстанавливают микробиоту, сразу же сработала эта урсодезоксихолиевая кислота, и камни значительно сократились в желчном пузыре. Вот это тоже немаловажный момент. Также у нас сама желчь, она выводит эстрогены, и это очень важно для женщин. То есть все наши гормоны и обменные процессы, они происходят в печени. И преобразование, метаболизм так называемых половых гормонов, он тоже происходит в печени. И если мы видим, что у женщины, у девушки есть проблемы с эстрогенами, то есть это эстроген-доминация, гинекологический анамнез, это у нас эндометриоз, энденомиоз, это полипы, которые бесконечно находит, удаляет, раз в квартал, да, миомы, которые растут, и образуются миомы новые. Если мы видим кисты, если фиброзно-кистозная мастопатия, начинают лечить гормональными препаратами, и по показаниям, естественно, это нужно, но если мы не работаем с желчеоттоком, не работаем с кишечником, то есть не выводится этот лишний эстроген, то тогда, опять же, ситуация либо приема этих препаратов гормональных либо неэффективна, либо она вообще усугубляет ситуацию, потому что и так вводятся эстрогены извне, если мы берем комбинированные оральные контрацептивы, которые применяются в лечебных целях, либо двухфазные препараты, которые имеют тоже два компонента. Опасно женщинам в климаксе, если идет менопаузальная гормональная терапия, чтобы не было эстроген-доминирования в климаксе, потому что эстроген-доминация в климаксе – это у нас онконастороженность, все опухоли женской половой сферы, они зависят от уровня эстрогена. Так вот, если мы вызываем эстроген-доминацию, приемом менопаузальной гормональной терапии, не работая, допустим, с желчным пузырем, он у нее застойный, и с кишечником, то тогда мы вообще можем прийти к неблагоприятной ситуации. Какие показатели и что говорит о том, что есть проблемы с желчным пузырем? Прежде всего, это боль, либо это колющая, либо распирающая. Второй момент – это нарушение стула, может быть как запоры, так и диарея. Все это зависит от чувствительности и концентрации желчных кислот в самой желчи, и как она вообще выделяется. Также зуд, который нарастает именно ночью, потому что метаболизм билирубина, он связан также с циклами циркадной. Так вот, если зуд ночью, особенно по всему телу, то ищем проблему в желчеоттоке, в желчи. Также это нарушение жирового обмена. Бывают так называемые кожные проявления, это ксантомы, ксантелазмы,
которые проявляются в виде таких белесых образований на веках. Они чаще всего большие, они симметричные, множественные, вот как по типу бородавок. Это тоже признаки того, что нарушен желчеотток. Да, эстроген-доминация – это тоже явление нарушения желчеоттока. У пациентов с лишним весом, с ожирением есть нарушение жирового обмена, которые приводят к жировому гепатозу, когда функциональные клетки гепатоциты, они замещаются жиром. И тогда, опять же, нарушаются свойства желчи, она ненормально вырабатывается, она ненормально выделяется, она насыщенная, густая, и мы тоже имеем проблемы с желчным пузырем. И особенно, когда она застойная, особенно, когда она воспалительная, то там, конечно, и хронический холецистит, обоснована постановка этого диагноза. Я не совсем согласна сейчас с имеющимися спорами у гастроэнтерологов. Сейчас наросла патология дискинезии, патология в целом, да, желчного пузыря у детей. Прежде всего это связано с питанием, нерациональным питанием. Когда ко мне приходят пациенты семейные с детьми, и есть запрос по ребенку, там есть нарушение пищеварения, есть проблемы с весом, то я даю анкету, где мы просматриваем, до какого времени ребенок обедает, где он обедает, он вообще завтракает ли. То есть первично я вообще даю вот эту анкету, прежде чем начинать активные действия. Пока не отрегулируется режим, то есть если у вас прям есть проблема с желчным пузырем, то вот эта история сегодня интервальное голодание, завтра ем 5 раз в день, у меня нет желчного пузыря, ем 1 раз. Конечно, даже лечение ваших обменных нарушений, даже лечение там, микробиоты, восстановление желчеоттока, оно идет в никуда, пока вы не организуете режим питания. Выделение желчи подчинено режиму питания. Организм привыкает, в какое время и сколько ему желчи выделять. И он выделяет желчь на определенную пищу. Очень хорошо желчь выделяется на жировую пищу. Поэтому, когда есть вот эти программы по типу бешеной сушки, ее одно время отменили, но сейчас я встречаюсь с пациентами, которые проходят вот такие программы по типу бешеной сушки, когда практически исключаются жиры и сокращаются там до минимума углеводы. Желчь выделяется хорошо и на углеводы, а вот на белки она выделяется в меньшем количестве. И если хотите сделать детокс желчного пузыря, сделайте такой рацион, где есть достаточное количество жира, в том числе и животного жира. Конечно же, соблюдая удельный вес, распределение растительного к животному жиру. То есть это 80-85 растительного жира и 20-15 животного жира. То есть 5-10 грамм в зависимости от вашего состояния здоровья сливочного масла по утрам будут хорошо вам опорожнять желчный пузырь. Ну и не только. Наши животные жиры, они важны для образования половых гормонов. И жиры, как ни парадоксально, да, хотя мы говорим, что при нарушении жирового обмена у нас нарушаются свойства желчи, но это не говорит о том, что вы должны исключить жирную пищу. Сейчас действительно доказано, это доказательная медицина, что питание, даже если оно насыщено жиром, оно никак не влияет, практически не влияет на нарушение жирового обмена. Все-таки в основе нарушения жирового обмена лежит глубинные обменные процессы, когда все может начинаться вообще с нарушения углеводного обмена и с нашей пресловутой инсулинорезистентности. А если копнуть глубже, то это первично нарушение работы желудочно-кишечного тракта, нарушение
работы печени и нарушения желчеоттока. Удален ли у вас желчный пузырь? И особенно к тем, у кого удален желчный пузырь, есть ли у вас проблемы с пищеварением. Сегодня с вами была я, Анастасия Фатеева, врач-эндокринолог, диетолог, кандидат медицинских наук. Если вы хотите наладить свою пищеварительную систему в комплексе и поработать с печенью, и с желчеоттоком, и с поджелудочной железой, и с кишечником, наладить свой второй мозг, потому что кишечник и желудочно-кишечная система, тракт – это второе наш мозг и наше здоровье, то записывайтесь ко мне на консультацию. Телефон горячей линии у вас на экране. Под видео у вас все есть контакты. Пишите, звоните. Буду рада вам помочь.